Финальным событием новогодних каникул стало празднование Рождества. 8 января во Дворце культуры имени Чапаева прошло праздничное мероприятие «Рождество у камина». Атмосфера Рождества царила уже на центральной площади города. Рождественские катания на зимней горке в преддверии праздничного вечера радовали горожан. Теплый рождественский вечер у камина встречал своих гостей в литературном зале Дворца культуры имени Чапаева. Празднично украшенная елка и зона с камином и подарками создавали поистине домашнюю обстановку. Ведущие артисты и творческие коллективы города радовали гостей своими творческими номерами. Ангельскими голосами звучали в этот уютный вечер песни о мире, добре, семье. Танцевальные па уносили зрителя в чарующий мир гармоничного вальса. Зимняя сказка окутывала зрителей и дарила прекрасное настроение. Рождественский концерт прошел на одном дыхании. Тому подтверждением стали сияющие, счастливые улыбки благодарных зрителей и громкие аплодисменты.